Історія з призначенням нового директора Слов'янського центру культури та довкілля набула свого продовження. Нагадаємо, 5 серпня колектив Будинку культури вийшов на мирну акцію протесту під стіни виконкому. Вдатися до таких заходів працівників осередку культури змусила рішення виконуючи обов'язки слов'янської міського голови Олега Зонтова звільнити займаної посади нинішнього ВОО-директора центру Ганну Топалову та призначити нового, досить несподіваного кандидата, голову союзу кераміків міста Андрія Міщенка. Для колективу виявилось Незрозумілим, яким чином людина, яка раніше не мала жодного відношення до культури, керуватиме єдиним культурним осередком міста. Тоді інцидент вийшов за межі міста. Розібратися в ситуації взялося обласне керівництво радник губернатора та керівник управління культури і туризму Донецької облдержадміністрації протягом 10 днів, область мала представити двох своїх кандидатів на посаду, які відповідали кваліфікаційним вимогам. Проте минуло лише п'ять днів. А колектив центру культури та довкілля дізнався про вже підписані розпорядження. Олега Зантова. Вынуждены были обратиться за помощью к нашему областному управлению культуры. После того, как оно на прошлой неделе приехала наша начальница Алина Валентиновна, они долго беседовали с Олегом Вячеславовичем. Олег Вячеславович вышел на камеру и сказал, все, давайте так, 10 дней мы сейчас делаем перерыв, область разбирается, в документах смотрит, в кандидатурах. Прошло пять дней, и по истечению этого срока, получается, только пять дней прошло, уже 10.08. Мне сегодня показали распоряжение от 10 августа, распоряжение о том, что с меня снимают полномочия и назначают нового исполняющего обязанности директора это Мищенко Андрея Николаевича. Как так, если вы, Олег Вячеславович, сами да, э, на, всему городу говорите 10 дней ждем, разбираемся, а потом вы не держите как мужчина слова. Сегодня я последний день исполняю обязанности завтрашнего дня. Э, Андрей Николаевич, у нас. Но я единственное, не могу вам сказать честно. Э, Просто, насколько нам объяснили, он будет на должности исполняющего обязанности директора. Тоже. Это Олег Вячеславович сам озвучивал. Но такой должности в штатном расписании в нашем центре нет. Я худруг, исполняющий обязанности директора. То есть, надо занимать какую-то должность, и если да, и исполнять обязанности директора, если его ну, нету на данном этапе. Но такое нельзя со стороны просто взять человека, который будет исполнять обязанности директора. У нас нет штатного расписания такой должности. Мы уже устали о чем-либо вообще говорить, но сегодня был Олегом Вячеславовичем сделан последний шаг в плане назначения Андрея Николаевича Мищенко на должность директора Центра культуры и окружающей среды. Мы устали говорить, что Олег Вячеславович нарушает закон Украины, ставя на должность директора человека, не имеющего образования не только в этой сфере, а вообще высшего образования, не имеющего опыта работы в этой сфере, не имеющего опыта работы на руководящих должностях. На чем основывается Олег Вячеславович? неизвестно он не идет с нами на контакт мы устали говорить о том что нам мешают работать у нас сейчас грядет день независимости после день независимости грядет день города нас постоянно третируют над нами постоянно издеваются в частности олег вячеславович своими поступками не ответами на письма игнорированием нас как трудового коллектива у нас не принципиально именно назначение меня как на должность директора дк просто это кандидатура и от наших сотрудников ну, вот, от нашего коллектива, да, она идет от коллектива. Если у города или у отдела культуры есть достойные предложения, мы не готовы да, выслушать, давайте рассматривать. Но не керамиста, который открыто в своих интервью говорит: что извините, но мы город керамиков, и вот только керамика нам важна. Такие большие площадки. Давайте делать выставочные ряды. Приедут японцы, будут смотреть и покупать у нас керамику, но где тогда будут заниматься дети если у нас японцы будут смотреть, ходить горшки по фае, где тогда детям заниматься. Если бы у нас их было 10 ДК, единственный остался, один отдали церкви, второй разрушенный, запечатанный стоит. Сколько можно, мы постоянно деремся, мы за что-то воюем, все время доказываем. У нас члены коллектива реально устали. Проведенный два месяца тому міський конкурс на замещение этой посады также вызывает массу питань. До речи, своей кандидатуры новопрозначенный директор Центра культуры Довкилья не подавал. Он сказал, что был объявлен конкурс, в котором ни один из кандидатов, кандидатами на должность директора были Тимченко, и Топалова. Мищенко не подал свою кандидатуру, потому что не проходит по квалификационным требованиям. Он был в комиссии. Он был в комиссии. Что вдруг Он произошло? У его, треб... его квалификационные требования стали подходить. Так вот, Олег Вячеславович сказал, что ни один кандидат не набрал должного количества голосов. Это ложь Топалова набрала 6 голосов, Тимченко 2. Большинством голосов должна была быть избрана Топалова и поставлена на эту должность. Олег Вячеславович сказал, извините, поскольку два человека не явились на заседание комиссии, я считаю, что комиссия неправомочна. Хотя сам дал добро, выслушал кандидатов. Тому есть много свидетелей. И я там лично был, и Анна Валерьевна была, и тот же Мищенко, если он честный и порядочный человек, он также подтвердит эти данные. Так вот, теперь протокола заседания этой комиссии нет. Нам его не дают. Запрос на протокол направило правил, на областное управление культуры. И его нет этого протокола. Хотя Олег Вячеславич сам на телекамере сказал, что был конкурс и он был легитимным. А теперь, получается, нет доказательств того, что этот конкурс был. Область уже как бы предложила: давайте найдем компромисс. Не я, пожалуйста, этот достойный человек, соответствующий квалификационным нормам, с высшим образованием, со стажем работы в культуре. Я 10 лет в этом центре. Я знаю точно, что культурой надо болеть, чтобы поднимать этот центр. Они, они говорят, что нам до сих пор не предоставил и город мы сюда. ни одного документа по этому делу. Олег Вячеславович, лично на камеру и. Лично в беседе с Алина. начальником областного управления и советником губернатора сказал: Я предоставлю вам, то есть им, две кандидатуры, соответствующие всем критериям. Этого нет. Мы сегодня звонили в управление. Этого нет. Ни одного документа. На каком основании Олег Вячеславович делает вот эти поступки? Простите, я могу предположить, что речь идет о коррупции здесь, потому что выдвижение его личный. Раз. Не соответствующий должностным нормам два. Потому что э, Олег Вячеславович на заседании депутатской комиссии, когда депутаты предложили выделить деньги на крышу, он сказал, нет, я против, давайте отложим принятие этого решения до того момента, пока не появится новый директор. Не погоджується Ганна Топалова та її творчий колектив із звинуваченням з боку Олега Зонтова щодо безхазяйності. Вони навіть зняли відеофільм про те, яким вдалося відновити будівлю культурного осередку. В'ячеславич, вероятно, навіть не знає о що у нас проведені такі ремонтні роботи. О... ну, по тому ж в нашому центрі нічтають нужним появлятися. Він читають нужним. А... говорить в СМИ о нашей бездеятельности, но не считают нужным приехать и хотя бы посмотреть, что было сделано за тот период, ну год, прошел ровно год, как э, тяжело было очень. 10 лет ДК этот принадлежит городу, за 10 лет ни одного капитального ремонта, один несчастный ремонт крыши и то было сделано это некачественно, каждый ураган, каждый дождь, и у нас эта крыша или заворачивалась, или листы слетали. И за 10 лет ничего здесь не делалось, и тут наступают э, вот эти вот события, и после этих событий, когда нет вообще ни не финансировано ничего, и мало того, что должны были работу центра возобновить, так мы его еще и должны были восстановить. Ни одного целого окна, никто не выделял ни деньги ни на штапики, ни на что, ни на перевозку стекла, ни на, ни на работы, ни на услуги, но нашли возможность, запустили. Это коммунальная собственность, это городской центр культуры, но 25 человек этот центр держит уже целый год на своих плечах и не считает нужным тогда хотя бы с нами даже посоветоваться, услышать наше мнение. Що ж до неоприбуткованих 300 тисяч гривень, що були виділені на ремонт покрівлі центру, за словами спикерів, тут вимальовується ще більш цікава історія. Центр культури окружаючої середи – не самостоятельна єдиниця. Ми підпорядковані відділу культури Слов'янської міської ради, і всі, всі розпорядження, всі фінансові, у нас немає ні свого бухгалтера. не экономиста у нас ну, таких должностей у нас не присутствует мы подчиняемся централизу... мы относимся к централизованной бухгалтерии и подчиняемся отделу культуры поэтому все финансовые передвижения это только через отдел культуры мы не попи... мы не подписываем ни одного финансового документа все это подписывает начальник отдела культуры то есть деньги переводятся выделяется отделу культуры и потом в свою очередь распоряжается начальником Являются тендеры, вот, ну, все вот эти вот юридические законные процедуры. То есть это, конечно, не быстрый прям процесс. Вот вам 300 тысяч дали, завтра раз, крыша и стоит. Нет, это, это все должно быть по закону. Это месячный там тендер. А, вопрос, почему не были освоены эти деньги, это вопрос не к нам, потому что мы даже не знали, что эти деньги на отдел культуры выделяли. Вот сейчас Олег Вячеславович озвучил, что, оказывается, городом было на отдел культуры, на, на отдел, находящийся в исполкоме, переведено 300 тысяч. Вот тогда вопрос у меня коллегу Вячеславовичу. Вы как вот, Руководитель. водитель да, нашего города, как вы допустили то, что ваш ну, отдел, который подчиняется вам, эти 300 тысяч не оприходовало куда-то дел? оказывается мы еще соси. не могли быть целой крышей не не этот э, с с актовым залом, который не под угрозой того, что сейчас обвалится потолок. Почему мы в ноябре, или, ну, не помню, да, уже был конец ноября, мы вынуждены э, были договариваться с МЧС, по мокрую крышу пытаться перекрыть листами металлочерепицы, чтобы зиму как-то перезимовать, а оказывается 300 тысяч на нас выделили. Коллектив стверджує, что всеми силами намагався зберегти рідний будинок культуры и під час минулоречных подій, коли за одну годину збройні люди дозволили забрати обладу. Працівники зуміли тоді врятувати документацію, оргтехніку, сценічні костюми та комплект вартісної загальноміської міської апаратури. І вже у мирний час, коли самотужки не тільки наводили лад та проводили певний ремонт приміщення, але й шукали спонсорів на відновлення вікон та покрівлі. Більш того, вже навесні намагалися зекономити бюджетні кошти на опаленні, відключивши його у березні. А все для того, аби центр культури довкілля міг жити та за можливості фінансуватися з міського бюджету. Проте навіть ці кроки не змусили. міське корівництво прислухатися до думки ентузіастів свои справи, на они вони отримали докоры. То есть мы идем на встречу, мы пытаемся как-то экономить бюджет, спасаем городское имущество, государственное, но с нами почему-то не хотят ни идти ни на контакт, ни на общение. Причем Олег Вячеславович неоднократно заявлял, что отопление не готово к отопительному сезону. Готово. Мы его и уже запустили, готово, уже в зиму проработали. И зиму проработали. Централизованное. То, что город э, в 2006 году он отказался. У нас была своя кочегарка с углем. Это было и кочегары, и это было неэкономично, и дорого, и нанимать рабочую силу. И перешли на централизованное. Надо было уже тогда, конечно, переходить на индивидуальное. Но никто тогда не перешел. А вот сейчас, когда сложности, когда денег нет, нам вину ставят, почему мы мы не нашли 3,5 миллиона и не поставили и отопление. хочется спросить у Олега Вячеславовича, если мы не запустили отопление, отопление не готово, где деньги, которые вы выделяли на отопление? Вы, как городской совет, куда они делись? Ну, отопление-то оплачивалось ежемесячно, что ж тогда оплачивалось, если у нас отопления деньги? не было? Ганна Топалова, яка керує центром культури та довкілля з листопада 2014 тисячі поки єдиний кандидат, якого бачить на цій посаді творчий колектив. Проте працівники готові розглянути та погодитися з іншими кандидатурами, які б відповідали кваліфікаційним вимогам. Должність директора на адміністративна, назначає її міський голова, але назначає з подачі відділу культури. Тобто, пише клопотання відділ культури, і Олег В'ячеславович, основуєсь на ньому, робить своє назначення 3 декабря. 2014 года отделом культуры было написано на меня х, да, х, прошение олегом вячеславовичем оно не было рассмотрено куда-то спрятано слава богу ксерокопия у нас как бы осталась этого документа и через несколько недель появляется прошение на мищенко то есть отдел культуры ни разу не работал с андреем николаевичем. Не зная его, пишет на него прошение. Ну и вот с того момента у нас начались боевые действия. Мы уже устали. Мы и так тут три месяца были в прошлом году в боевых действиях. Мы разрушены. Восемь прямых попаданий. Мы восстанавливаемся после боевых действий. А мы теперь должны внутри вести. Просто надо понять, центр это не только, вернее, это даже не то, что стены крыша – это то, что внутри. Если живая сцена, если работает коллектив, если проводятся мероприятия, выставки, фестивали, вот тогда живет центр. А не живет с целой крышей и только отоплением. Он должен еще внутренней жизнью творческой жить. Нас пугает позиция Андрея Николаевича, который прямо в интервью, у нас оно есть, видео он заявлял, да, я буду развивать культуру. Вот здесь не хватает гончарного промысла. Мы не не промысловое Культура. здание. Музей нужно идти. Ему. И мы боимся, что под предлогом гончарного промысла здесь мы станем будет, домом керамики. Мы предполагаем, мы да. мы получим цеха, в которых будет производиться продукция под видом того, что обучаются дети гончарному производству. Мы предполагаем так, но предполагаем из его слов. Который он говорил в интервью по телевидению. Нас пугает то, что Андрей Николаевич заявлял на одном из депутатских заседаний: к сожалению, мы не нашли это видео, но я думаю, если порыться в архивах телеканалов, то можно найти. Он заявлял прямо при депутатах Олегу Вячеславовичу, сколько я могу ждать до каких пор вы будете э, терзать вы да меня обещали. с этой должностью, когда вы меня назначите, как вы обещали. Не коррупционная ли это схема? Ганна Кушніра, яка є керівником відомого Слов'янську ансамблю «Слов'яночка», у свій час 25 років очолювала тоді ще будинок культури залізничників. Говорить, директори мінялися, але всі вони, як один, безумовно, мали відношення до сфери культури. Ни єдиного руководителя, директора дворця культури, який би не мав спеціальне образование по цьому профілю, ніхто ніколи не предлагав і ніхто ніколи не назначав. А здесь, як це предповідняння Міщенка – Мне напоминает свадебного генерала из кинофильма, вы знаете, какого. Это будет свадебный генерал. Я задавала ему вопрос, когда собирались в отделе культуры в коридоре на ходу. Скажите, о чем вы можете говорить с культработниками, специалистами по своему профилю, по хореографии, по театру, по проведению подготовки сценариев для города? если вы совершенно можете оказаться в смешном положении? Он не ответил мне на этот вопрос. Это будет 16-й директор. Это страшно даже слушать. Уже в лица тех директоров, которых назначали, трудно и запомнить. Вот директор сидит, прекрасный директор Костина была, специалист с высшим образованием, соответствует все жанры у нее, она сама может и читать, и петь, и, все жанры ей близки, и любой вопрос руководителю, она может дать ответ грамотный. Что может дать человек, который не имеющий отношения к культуре, совершенно никакого. Он ответил, что я хозяйственник, тогда почему вы не идете за вхозом? Почему вы не идете где-то на предприятие хозяйственника? Кстати, мы выступали с предложением вести должность какого-то. Творческая жизнь, она настолько хрупка, и остаться один единственный живой уголочек, вот этот дворец культуры, и вот так обращаться, это, я считаю, даже неуважение к коллективу. Як стало відомо, представлення нового директора центру культури та довкілля Андрія Міщенка має відбутися 13 серпня. Працівники установи запевняють, що працюватимуть під його керівництвом за умови, якщо відкриють для нього у штатному розкладі нову одиницю, наприклад, комерційного директора, який заматиметься пошукам фінансів та господарською діяльністю будинку культури, а керувати творчими колективами установи має досвідчена людина з відповідною кваліфікацією. Що ми вже від цих розборок, від цих... у нас є куча роботи. Нам надо заниматься центром. Мы настаиваем на том, что это, ну, это в зимний период, единственная, специализированная городская сцена, на ней должны проходить все мероприятия. Нам надо заниматься, готовиться к дню открытых дверей к новому сезону. День города это очень важно. В этом году нам 370 лет. День независимости. У нас нет ни на это время, мы постоянно в разборках, постоянно в этих войнах. Просто боимся, что последний дом культуры. Превратиться в дом керамики. Вот открыто. Мы готовы компромиссы, готовы. Может, область? У нас много переселенцев, может быть, с того же Донецка. Это у нас один городской э, ДК. И у нас нет прям такого огромного количества людей с опытом работы худрука, директора Дома культуры. Но у нас много переселенцев, у нас много людей из Донецка. Вот там огромное количество городских было центров. Может, там найдется достойный претендент, который человек сейчас ищет работу и как-то пытается вернуться к мирной жизни. Но почему? Керамик, мы не можем понять. Давайте хоть последнее это здание оставим в покое и будем его развивать как центр, сообща, с исполкомом. Мы всех желающих приглашаем в наш центр просто посмотреть, что сделано, пообщаться с нами и, и узнать, какие мы на самом деле.